Всех катастрофически приветствую. Так, ребята, рыбалочка. Мы снова на речке. Речка та же самая, место другое. Если быть точнее, это где-то, наверное, километров на 50 повыше по течению. Вот такое вот замечательное место. Я даже смог до сюда доехать на машине по говнищу. Машина, правда, поменяла немножко цвет свой полностью. Так что, ребятки, сейчас будем расчехляться. Пойду-ка я прилеплю вас, наверное, на мой эксклюзивный штативчик, да? Короче, расчехляемся. Особо близко подходить я не хочу, можно уехать. Еще не высохла земля. Можно покататься. Рыба не играет от слова вообще. Ни одного круга на воде не видел. Купил, короче, красную вкусняшку. Красный опарыш. Вот посмотри, как это выглядит, что ли. Ням-ням-ням-ням. Зверюга. Сейчас я тебя насажу. Ладно. Вот сегодня, я думаю, уже есть какие-то шансы что-то поймать. В отличие от предыдущего раза. Сейчас будет прикольно, пока на речке сидим, вводит резкий карантин, не можем попасть домой, вот это будет прикол. Говорит, ребята, уехали на рыбалку, живите теперь там, все. Пойду-ка я за поплавком схожу. Если удочка поплывет, значит там кто-то сидит. Хорошая поклевка, мне нравится. Ну, прошло где-то полчаса, рыбы как не было, так и нет. Блин, в прошлый раз хоть поклевки были. Точнее, поклевка в единственном числе. Короче, прошел, сколько, час-полтора, хрен его знает. Эффекта нету. Пойду погуляю. Пойду посмотрю. Еще, может, какое-нибудь место интересное сейчас найду. И смогу ли я туда проехать, потому что все плохо. Если честно, до сюда мы еще как-то доехали. Машина вся в ГВНГ. Ням-ням-ням, вкусняшка. Это какая-то фраза паразит у меня поселилась. Короче, пойду в ту сторону. Позырим, что там у нас. Так, какое-то место. Не, виды здесь на самом деле прикольные. Что-то булькает. Да-да. Здесь, кстати, скорее всего, глубоко уже. Или мне кажется. Ладно, пойдемте еще позырим, что у нас там подальше. Конечно, веселый здесь обрыв, вам скажу. Красота, лепота. Можно шандарахнуться в воду, если честно, так вот близко к краю, если я буду подходить. Но вот этот кустик лучше не наступать, потому что под ним, дайте я угадаю, там пустота, да? Да, там пустота. Наступишь на эту херню и полетишь вниз. Дальше. Пойди сюда делай. Тропинки натоптанные прям вообще. Зараза, он же, я вижу круги. Почему она не ловится, скотина?
находит, но она не ловит. Это просто какая-то жизнь-боль. Зато воздуха свежего прям овер до хрена, я сказал бы. Что-то мне подсказывает, просто место хренового выбрали. Но до другого звезда мне подсказывает, мы бы не доехали. Пойду-ка я посмотрю, в каком состоянии там дорога. Может быть, можно проехать дальше. Куда иду, сам не знаю. Поля, леса, дохлые деревья. Ни хрена себе тут дров. На будущее мне. Я сюда еще приеду 100%. Потому что я знаю, что рыба тут однозначно есть. Только вот сейчас что-то нам не везет. Та-да-да-да, та-да-да-да. Ну, короче говоря, проехать-то тут, я так понимаю, можно. Но, скажем дружно, нахрен нужно. Я смотрю, кстати, машины прям разворачиваются, просто доезжают до этого места. И просто разворачиваются такие полосы. Зараза. Стоит он того, не стоит. Наверное, не стоит ради 2 часов туда лезть. Потому что если застрянем, кто нас будет вытаскивать? Ладно, ребятки, потопали обратно на старое место. Будем, как это правильно выговорить, додышивать свежим воздухом там. Угу. За неимением других занятий будем заниматься идиотизмом. Давно в Майнкрафт не играл. Для рыбаков. Это переходный месяц со льда в воду. Рыбаки стараются ловить рыбу в марте на уже годами проверенных водоемах и участках. Но все же многие мути и усиление течения уже не заканчивается. Так, что же происходит с рыбой в марте? Почувствовав весну, рыба начинает уходить из зимовальных ям и старается при этом подойти ближе к берегу. Пляжные участки с галечным песчаным дном, на зимние живцовые удочки и плесны касается мормышки. На мормышку хорошо клюет почти вся рыба. Особенно увлекательна ловля крупного ерша. Вот в водоемах, где он водится. Где можно половить в марте? В марте рыба собирается в стае и покидает свои зимовальные ямы. Рыба начинает совершать значительные миграции в поисках кормы и свежей воды. Чем еще на рыбалке заниматься? Уи! Вкусняшка! Что-то пошло не... А? Что-то пошло не так. Это был самый дальний заброс из всех, которые вообще могли бы быть и были. Шаман у костра. Все прошло по плану, называется система. Сука, отдай.
Насос! Короче, перепуталось просто в мясо. Ты что ли это? Клюет, что ли? Вот сейчас, да? Вот прям вот сейчас нам, да? Причем поклевка такая уверенная была. К несчастью, я сейчас бессилен. Я ухом держу спиннинг. Ура, я почти распутал. Ура, я распутал. Ой, что-то пошло не так. Хорошо затянулся. Место еще херовое, надо туда дальше ехать. Раньше было хорошее. Ну. Она здесь даже особо не играет. Я вот пешочком туда прошелся, там она хотя бы играет. Я правда давно не был. Маленькие были с этого обрыва, ныряли. Яма такая хорошая была. И здесь что ли? Да. Поехали, прокатимся дальше. И тут сразу дальше его ставить надо. Прикрепил его на дерево. Пойду на вековую сосну залезу. Блять, солнце садится, вообще собираетесь, что ли, все? Ты уже давно что собрался? Нет, оно просто тут все на одном уровне. По-моему, фраза «планета, остановись, я сойду» обретает реальный масштаб. Сходи, иди нахер отсюда. Лоб. Вероятно, не пострадал от слова «вообще». У меня появилась дурная мысль. Вот так начинаются все приключения. Куда ты побежал? Да что-то это, хочу на берегу остаться. Хочу на берегу. Ты останешься на берегу. На том. Аннигиляторная пушка, блин. По-русски. Да мем такой есть. Аннигиляторная пушка. Там в каком-то гоблинском переводе, короче. Я даже не знаю, какие там действия с этой фразой делались, производились. Я просто не смогу ту интонацию, которая это говорится, выговорить. Там, знаешь, тебе дали с разворота по яйцам, и в этот момент сказали эту фразу произнести. Просто попробуй на пластинку, может быть, ловиться. Даже пытаться, честно, не буду. Потому что я считаю это полнейшим бредом, если честно. На перловку уже ловится. Ты перловку жрешь? Нет. Даже не знаю, как пошутить. Ну, пенопласт ты тоже не жрешь.
Ну, я думаю, в таком виде и ты перловку не жрешь. Ну, с прикормкой для рыбы, да. Там еще как бы прикормки разные тоже бывают. С рубленым червем, с опаршем, там, вот, с перловочкой, хуяк, и готово. Рубленый червяк с перловкой опарыш. Вообще бутер получается, белковый обед. Главное отравление белковое не получить. Ну еще можно развлечение себе придумать, там, не знаю, купить себе аквариум, напустить туда рыбок и с зимней дрочилкой сидеть. Динь. Нету. Прошло 6 часов без поклевок. Что слышим от рыбаков, да? Начинаются ролевые игры. Давай прикинусь рыбой. Рыбе не нравится то, что мы приехали. Это прям 100 пудов. Телефон знает, когда вырубаться. Как раз пошла поклевочка прошла. Хорошо, что хоть спинт не вытащил. Что надо достать, посмотреть, что там было. Короче, я не знаю, снял этот телефон, не снял, но на эту херню клевал. Ну, давай посмотрим. Пусть там будет хотя бы год. Сожрали подчистую, сволочь. Поклевка на червя. Значит, и здесь рыба есть, ловить надо уметь. И, кстати, это был не ёршик. Если бы это был ёршик, он бы точно сел. Это что-то другое было. Ёршик его заплатил, не заметил. Да, он сожрет что угодно вообще, по барабану. Это рыба, которая чувствует себя в танке, и нормально. Знаешь, вот этим поклевками напомню, что все-таки она на эти вещи сейчас поклевывает. Слабо, но поклевывает. Ну, она потихоньку начинает переходить. Че? Потихоньку начинает переходить. Вся жизненность уже начинает вылазить потихоньку. Ну да, у нас уже бабочки летают, кстати. Справки на улице. Какое сегодня число? 28-е, да? 28 марта, ребят. Всем привет, у нас бабочки полетели. Они, правда, все равно безжалостно все сдохнут, потому что все еще замерзнет, скорее всего. Но это лирика, главное сейчас там летает. Надо пенопласт другого цвета, не белого, а черного. Чтобы он как мусор был. Мне кажется, рыба все-таки боится белый, ярко-белый цвет. И самому тоже красить нельзя. Вот так покрасишь, хрена с каким запахом будет. Рыба бояться может. Спокойно. А? Коноплю. Ну да, а чё? Ребята, если что, у нас нет конопли. Да, подчеркнуть. Посмотри, сколько флешка стоит. На 128 пойдет? Да. Но чем жирнее, тем лучше. Если 256 будет классно. Это реально можно будет сутки снимать прям спокойно, вообще не напрягаясь. 256, 512, 128. Ну давай самое жирное, сколько стоит. Вот это интересный момент. Ну и каков вердикт, ты телефон так сажал? А? Слушай, мне сказать, как ты загоришься? Или ты почувствуешь? А, вот, нашел. На 128, 5400. Жесть.
На 512 9900. Ну, я понял, короче, предел 10 тысяч. Да. Ну, на 512 надо взять. Это самый жирный. 9900. Жесть. Я все увидел. Автоповорот экрана зло. Такие танцы сейчас были с бубном просто. Успей там как-то. Башка оторвется. Дорого это. Слишком дорого. Ну, на подешевле. Подешевле. Посмотри. Сколько? 9800, да? Андрюха? Дернулась. Если что, там ничего нет. 4-я поклевка. Где? Что за поклевки такие? Один удар, все. Один удар, все. Мелочь. Ты знаешь, мелочь, блин. Там какая-то мелочь странная. Прикол в том, что я на мелочь-то рассчитан. Крючки стоят микроскопические. У меня скоро вот все закончится уже полностью. Это первый раз, когда я забью память целиком. Сколько там осталось? Я не вижу ни хера. Там осталось, короче, 20 секунд. Все, ребята, всем пока. Без приколов, сейчас все вырубится. Кому видос понравился, пальцы вверх, также подписка и все остальное. Я даже выключатель сейчас сам вырубить.